Поставила бомбочку доночную. Четко летит, как пуля, вообще класс. Груз не держит, что ли, или что это? Да нет, держит. Если сейчас еще раз такой промах будет, поменяю крючок, поменьше поставлю. Поклевка была. И снова была поклевка. Уменьшила крючок. Вот. Поставила вот такой вот маленький. И поставила пока обратно кормушку. Пока с донкой зацепы какие-то непонятные. У меня клюет, кажется. Рыбка. Первая рыбка. Наконец-то. Первая маленькая. Сонькина. Маленькая, подлещик. Но первый есть. О. Подлец. Ой, я забыл тебе сказать, чтоб ты пакет с едой взяла. Пирожка с чаем бы надо бахнуть. Ой, надо чайку с пирожком попить. Вот это поклевка была. Не, это не мелочь. Дала так, что йо-хо-хо. Только пирожок откусила. Второй укус буквально. О. Давай, доешь. Вот это да. Вот это поклевина. Опять пробует. Да дергай уже всего опарыш. Что ты стесняешься? Я обедаю, перекусываю, ты поешь. Давай, лещенка. Приди. Пробует. Оп-оп. Не пойму. Есть. Есть. Подлещик. Вот подлещик уже. Да, нормальный, средний. Ну или покрупнее что-то, чем то. Пока не понимаю. Ну, появно крупнее предыдущий. На том месте, где клевала раньше. Да. Там же, где у меня и в ту рыбалку брала. Сейчас не могу так. А это... Вот это да. А вот это плотва. Я вижу, поклевка дерзкая. Такая вообще непонятная. А это плотва. Да какая. Дай закинуть чуть-чуть. Смотрите. Какая хорошенькая плотвичка. Ой, вообще. Ты моя умничка. Вообще бы, наверное, садок надо кидать. Или не будем пока. У тебя же пластиковый. Да, в пластиковые хигаши будем складывать.
для тебя. Крючок отдай. О. Вот и рыбка другая подошла. Крючок уменьшила, ребят. И поклевки сразу стали активнее. Ой, хорошо. Ты пришла ко мне, да? Пришло. Счастье принесло. Всем привет. Я клюю. Приятно. Перезакинулась. Оль, где твои ерши? Сейчас придут на твою точку. Угу. Давайте. Мы решили пылять в одну точку на один стол. Потому что... Там тебя клюет. Да, конечно. Ну вот. В холодной воде решили не разносить столы. И все-таки поклевка у Оли того подлещика тоже с одного стола была, с моего прикормочного. Хоть и холод показал там рыбу столбами, а там меньше. Все поклевки там. А холод, походу, зло. Врет? Угу. Не, может, он не врет. Не. Может, холод и не врет, но он реально показал, где коряги по Олиному. По Олиной траектории, по прямой. Там вообще столбом рыба стоит. А в моей точке, где я в тот раз ловила, и сейчас, стоит, но очень мало, типа. У меня за это время уже был каждый заброс поклевка. Не знаю, поклевок 6, и вот 2 реализации. А у нее ни одной. И решила опять, говорю, давай ко мне. Двигайся. Сегодня холодней. Солнышка нет. А я граф не стала одевать. Думаю, полегче в пуховичке. Какой? Окушок, покажи. Ольга окушка вытащила. Почувствую леща. Съедобный. Смотрите, какой. А? Красавчик какой. Да. Вот он меня там поддергивал чуть-чуть, уводил, но поклевки не такие, как... А у меня была, знаешь, какая сейчас поклевка? Вот такая, смотри. Бам! И отстегнула как будто, да? Да. Это лещ. Он же поплавок тоже летом выкладывает наверх. Ага. Ну, это то же самое. Очень интересно. А потом опять натянулась, короче. А этот клюнул и встал такой, и в бок такой чуть-чуть. А. Потом опять встал. Потом опять в бок. Я такая не пойму, что за хрень, течение, ветер там. Ничего, встал и все. Как так? Опять то же самое. Ага. Выложила кончик и отпустила, блин. Что ж такое-то? И дрыгала чуть-чуть в процессе. Слушай, уменьшай поводок. Пока он кормушку почувствует, он уже обклюет. Ну да, вот. Нету Да? 2 опариков красных и белого. Нету опарика. Сожрала. Уменьшай поводок. Есть рыбина. Подлещик. Вот он. Есть.
Прикинь, прям в руку дал. Я только закинула, опустила, натянула, даже не успела поставить на стойку фидер. И он прям в руку засекся. Есть. Ой, уполз к тебе. Ну и куда ты поплыл? Обратно, хочешь сказать? Сейчас, ага. Расклевывается. Рыбка-то. Что это было опять? Подняло и снова натянуло. Что это такое? Смотри, какая там кил. А, поклевки сразу. Мелочь, наверное. Ольга ушла за дровами и повесила бубенцы. Давайте, извините уже. Все равно она сухих дров-то вряд ли найдет. Костер хочет. Клюет. Подергала и все. Сдернула, небось, опять красного парика. И все на этом. Ободрал, как липку, бедную березку. Фига ты кармана набила. Туалеточка там у тебя еще, смотрю. Оля, я это пить не буду. Что это? Это мой секретный ингредиент. Индигриент. Индигриент. Индигриент, да. Инди. Фу. Как пахнет. Ой, какая вкусняшка. Что, почти еще бутылку вылила. Чем мы пить-то будем? Да тут сырые они. Я тебе скажу. Не знаю, что там, не глади. Так по чуть-чуть. Куда-то. Ого! Еще чуть камера не загорелась. Нормально. Нормально. Что это?
Что это такое? Я думала, что поклевки прекратились. Теперь я, что ли, королева ершей? Это что? Эй, надо быстрее тебя снять, пока Ольга не увидела. Скажет, вот, а ты говорила, что я королева ершей. Нормально. Укоротила поводок, называется. Иди. Тыж. Ну, понятно он. Соплях этого гадика. Столовая рыбака открывается, Оля, если что. Так, тут есть метка для кипятка. Оп. Я в этот раз ложки взяла. Удивительно. Ты-ты-ты-ру-ту-ту-ду. Чё, приятного мне аппетита на пюрешечка. Поклевина. Резкая. Да, вот это сейчас клюнуло. Стянула опарика, походу. И все. Я не пойму, что я тяну. Что-то тяжелое. Ветка какая-то, что ли. Понятно, у меня дергало, и в итоге... Зарядку залила. Надергала целую ветку. Отлично вообще. Супер. Ершей, часть 2. Покажи свой лов. Я подтверждаю свой титул. Да, да. Это прекрасный, замечательный, вкусный ёрш. Это не просто рыба, это вкусный ёрш. Да, теперь его помнят, теперь еще вынимать из него крючок. Да. Все, дорогие мои. Крайний заброс. И ждем и домой. О, и памяти немножко осталось. Видимо, дело в прикормке. Мы в раз купили зеленую какую-то с чесноком. И вот он подошел, и она ему реально понравится. Продавщица в магазине сказала, возьмите вот эту. Я побоялась, думала, летняя, вонючая, типа по холодной воде. Вообще как бы нет. А, как показала практика, вот на нее он собрался в тот раз. А в этот раз плотва, окунь, 2 подлещика. Маленький совсем. Не хочет он. Значит, мы с прикормкой ошиблись. А у нас больше не было такой. Надо в магазин ехать. Поклевка. Опять вот он дернул чуть-чуть. Оп, а не, дергает. Дергает. Давай. Вот еще раз. Мелочь. Давай, дерни, я тебя всеку. Все. Хватит. Ха-ха.
Да. На крупной рыбе поклевки вообще другие. Опять сейчас была поклевка, когда кончик отработал назад. Походу, это не крайний заброс. Ох. Да, приманки нет. Тоже это так клюет-то? Что это такое-то? Что, напоследок леща не будет? Ну ладно. Хоть бы мелочь клюнула на пасашок. Да? А? Паразиты. Че, поклевка что ли опять? Ну давай уже. Все равно мне выматываться. Дай рыбу. На прощание, как говорится. Эх, Бармалей, не хочешь, как хочешь. Эх, ладно. Пора уезжакать. Все, всем пока. С вами была Тата Свит. И помните, самые главные вещи в жизни — это не вещи. И не лещ. И даже не фидор. Что это? А, чё глючит? Закрутила, завертела. Пока-пока.